Первая любовь. Роман Ванна. Мир отречества угловатого. Полгода с лишним до войны. Два наших парня из девятого. В девчонку были влюблены. Любовь бывает не у всякого, но первая любовь у всех. И оба парня одинаково рассчитывали на успех. Но тут запели трубы грозные, зовя сынов родной земли. И встали мальчики серьезные, и в первый бой они ушли. Она ждала их, краснодевица, ждала двоих, не одного. А каждый верил и надеялся, а каждый думал, что его, а каждый ждал. Душой согреть его уже готовится она. Но вышла девушка за третьего, едва окончилась война. Косицы светлые отстрижены, и от былого ни следа. Ах, если бы мальчишки выжили, все это было б не беда.